Кокорин стайл, вариант бюджетный. В интернете появилось видео, на котором, сейчас внимание, все готовы. Мэр Кишинева Дарин Киртааке, который известен русофобскими взглядами, пьет водку и распевает песни группы «Любэ». Удивительно, но загул с участием высокопоставленного политика происходит не в дорогом ресторане. Это обыкновенный гараж, вам это не кажется. Вот вторая песня узнаваема, конечно, а первая вот эта, я даже не знаю, что это было. Но медведи бы еще и балалайку, и совсем отлично. Видео, конечно же, моментально разлетелось по молдавской части интернета и вызвало волну критики, мягко говоря. Городоначальнику уже пришлось оправдаться, мол, отношение к России не поменял, но вот Батяню Комбата, знаете ли, еще со студенческих времен любит. Я знал или догадывался, что появятся подобные изображения. Все мы люди и иногда позволяем себе расслабиться. Где-то в бутылке до сих пор остался коньяк с тех пор. Это в гараже, в прачечной, а не в люксовых местах. Да, это было 3-5 лет назад, зимой, ночью. Мы слушали русскую музыку, которая не имеет никакого отношения к политике. В любом случае, приятного просмотра. Зимой, ночью, 5 лет назад, чтобы никто не видел. Кстати, вот этот ролик появился в преддверии референдума об отставке градоначальника. Сам он предположил, что публикация стала последним средством, чтобы скомпрометировать его. Другие способы, по словам политика, успехом не увенчались. Но посмотрим, что же будет дальше-то с ним после таких развлечений в гараже.